Три старухи с вязанием в глубоких креслах толкуют в холле о муках крестных. Пансион Академия вместе со всей вселенной плывет к Рождеству под рокот телевизора, сунув грозбух под локоть, клерк поворачивает колесо. И восходит в свой номер на борт по трапу постоялец, несущий в кармане грапу. Совершенно никто, человек в плаще, потерявший память, отчизну, сына. По горбу его плачет в лесах осина, если кто-то плачет о нем вообще. Венецийских церквей, как сервизов чайных, слышен звон в коробке из-под случайных жизней. Бронзовый осьминог, люстры в трильяже, заросшим ряской, лижет набрякший слезами лаской, грязными снами сырой станок. Адриатика ночью восточным ветром канал наполняет, как ванну сверху. Лодки качает, как люльки, фиш, а не волв изголовье встает ночами, и звезда морская в окне лучами штору шевелит, покуда спишь. Так и будем жить, заливая мертвой водой стеклянной графина мокрой, пламень грапы, кромса и леща, а не птицу гуся, чтобы нас насытил предок хордовый твой спаситель зимней ночью в сырой стране. Рождество без снега, шаров и ели, у моря, стесненного картой в теле, створку моллюска пустив ко дну, пряча лицо, но спиной пленяя, время выходит из волн, меняя стрелку на башне, ее одну. Тонущий город, где твердый разум внезапно становится мокрым глазом, где сфинксов северных южный брат, знающий грамоте лев крылатый, книгу захлопнув, не крикнет ратуй, в плеске зеркал захлебнуться рад. Гондолу бьет огнилые сваи, звук отрицает себя, слова и слух, а также державу ту, где руки тянутся хвойным лесом перед мелким, но хищным бесом, и слюну леденит во рту. С крестем же слевой вобравши когти, правую лапу согнувши в локте, символ получим, похожий на молот и серп, и как черт Солохи, храбро покажем его эпохи, принявший образ дурного сна. Тело в плаще обживает сферы, где у Софии надежды, веры и любви нет грядущего, но всегда есть настоящее, сколь бы горек не был вкус поцелуев эбрей и гоек, и города, где стопа следа не оставляет, как чел на глади водной, любое пространство сзади, взятое в цифрах, сводя к нулю, не оставляет следов глубоких на площадях, как прощай широких, и улицах узких, как звук люблю. Шпили, колонны, резьба, лепнина, арок, мостов и дворцов, взгляни на верх, увидишь улыбку льва, нахваченный ветром, как платьем башни, несокрушимой, как злак в непашне, с поясом времени вместо рва. Ночь на Сан-Марко, прохожий смятым лицом, сравнимым во тьме со снятым, с безымянного пальца кольцом грызя, ноготь смотрит, объят покоем, в то никуда задержаться в коем, мысли можно, зрачку нельзя. Там, за нигде, за его пределом, черным, бесцветным, возможно, белым, есть какая-то вещь, предмет, может быть, тело. В эпоху трения скорость света есть скорость зрения. Даже тогда, когда света нет.